Привет всем! С вами я, Алиса, загадочная реакция на пони-страшилку «Стук в окно». Цифра 1 от нашего автора Пони Лифе Мир. Решил про нее реакцию сделать, ребята, потому что я эту страшилку ни разу не видел особо. Решил сделать реакцию, надеюсь, это классно и страшно особо, ребят. Так, знаете, сейчас у нас 13:25 полдень, тем более. И у меня скоро будет потом обед. Но я закончу выставить реакцию, тем более, да, в конце бонус. А какой сами все знаете. Но при начале не забудьте подписываться на мой канал, жмать лайк, писать комментарий и подписаться на мой телеграм. А мы уже начинаем. Я лежал в постели и не мог заснуть. Я был один дома, в тихую безлунную ночь. Я ворочался, пытался найти... Пыталась тоже заснуть, когда я вертелась везде. То ли неудобно, то ли не спится, то ли что-то еще. Вот что я также не могу заснуть, ребят. Да уж, не могу ни капли нормально заснуть. Продолжаем дальше. Удобное положение, но все равно мне было неспокойно. Что-то сегодня ночью было не так. Я ворочался и ворочался, да, уж, понимаю, пока наконец не нашел удобное положение. Я закрыл глаза, но не почувствовал большой разницы. В комнате было и так слишком темно, чтобы увидеть хоть что-то. Я лежал тихо и неподвижно. Тело расслабилось, и разум затуманился. И я, наконец, был готов к необходимому мне отдыху. Вдруг тишина была нарушена. Если бы наругаться, тем бы ругать сначала, что меня беспокоили с этим стуком, либо что-то еще. Когда я хочу спокойно поспать, отдохнуть. Но вы мне принесли боль. Продолжаем. Мои глаза широко открылись, а в голову сразу полезли страшные мысли. Почти без всяких сомнений. Это был звук удара кулака по стеклу. Но нет, это не может быть. А зачем кому-то будить незнакомого человека у него дома? Подумай логически. Если кто-то хочет вломиться, то зачем ему стучать в окно? Зачем? Они просто разбили бы окно, вломились в дом и наделали много шума. Либо пытались бы вести себя как можно тише. Зачем стучать? Монстров не существует. Я немного успокоился. У меня тоже были такие страхи, когда я в ночи, мне всякое мерещится, страхи особо пытаюсь себя успокоить, что все это неправда, все это мне кажется. Вот такой был образом. Даже вчера, себя пугал, посмотрел ролики особо смешные, чтобы весь страх отступил. Ну, в итоге все хорошо, продолжаем. Я мог бы просто посмотреть в окно, но я отвернулся в другую сторону. Я слишком напуган, чтобы повернуть голову. Боюсь увидеть свой самый большой страх за окном. И все же, что это может быть? Может быть, пара птиц ударились мне в окно? Это слишком неправдоподобно. Птиц такие лица, лайк. Неплохо зато, но забавно. Неплохо автор этого. Птицы таких улыбаются. Наш. Хотя бы если бы я кричал по слов сказать: дайте поспать спокойно, мои монстры! Я хочу поспать спокойно, набрать сил! Дайте мне смотреть сон! Вот так могло образом сказать прям этих монстров. Может, это какие-нибудь детишки гуляют ночью и стучат в окна, чтобы повеселиться. Это возможно. Давай еще подумаем. Может, это все мое воображение? Может быть, я услышал обычный скрип в доме, и моя паранойя превратила его в стук. Да, опять. Стук. Тук-тук-тук-тук. Нет. Вот как в сказке. Кто теремочки жрет? Никто. Простите, сейчас забрякаю шутку в итоге. Даже. Определенно, это не мое воображение. Эти чертовы дети постоянно шалят. Они не сдадутся, пока не получат какой-то реакции. А может быть, какой-нибудь ужасный урод стоит на улице, который только... Может, это как Джефф-убийца, может быть, как типа... Я так типа думаю, что это Джефф-убийца. Но белокожая, черный волосы. Только не хватает копыта в кораллах и улыбка кривая. И глаза то ли голубые, то ли черные. Как мы помним, как он выглядит. Да, ребят? Продолжаем. Ждет, когда я выйду, чтобы напасть на меня. Не будь параноиком. Кроме того, он снаружи, а я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я знаю, что я в безопасности. Монстров не существует. К тому же я еще не совсем сюда переехал. Может быть, эти дети поймут, что я крепко сплю, и оставят меня в покое. Нет, это не могут быть дети. Ни один ребенок не будет так долго ждать. Только ради того, чтобы разозлить кого-то. Им бы просто стало скучно. И они двинулись бы дальше. Но что это тогда? Почему серийный убийца из всех людей на свете выбрал именно меня? Подумай логически. Монстров не существует. Не будь параноиком. Они снаружи, я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Но если это не монстр и не убийца, тогда кто? Просто притворись,
И может быть он уйдет. Может быть, уснешь за это и не обращать внимания на О стук. боже, я не могу не думать об этом стуке. Я ненавижу этот непрекращающийся стук. Да. Пожалуйста, уходи. Оставь меня в покое. Я теряю надежду. Кто бы это ни был, он собирается зайти внутрь и сделать со мной что-нибудь ужасное. Выдохни. Теперь сделай глубокий вдох. Да, Я ощущаю, делать. как сердце выскакивает у меня из груди. Просто Спокойствие, это расслабься. спокойствие. Монстров не существует. Помни, они снаружи, ты внутри. Пока не услышу треск стекла, я в безопасности. Повторяй это. Не позволяй страху победить себя. Просто делай вид, что спишь. Не шевелись. Помни, они снаружи, ты внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Монстров не существует. Ну, Просто делай вид, что спишь. И молись, чтобы это закончилось. если раздражает честно. Пока не услышит треск стекла, я в безопасности. Слезы начинают стекать по моему лицу. Не знаю, Монстров не как это существует. Монстров не существует. Они снаружи, я внутри. Пока не услышит треск стекла, я в безопасности. Я больше не могу это выносить. Я сойду с ума. Слушай этот Я могу стук. сказать В прям конце концов, слов, если я пару посмотрю, смыслов, кто там, пересмотрим я этот слов. успокоюсь. Сделай глубокий вдох. Я повторяю себе еще раз. Они снаружи, я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Я делаю еще несколько вдохов. Мое сердце стучит с такой силой, что готово вырваться из груди. Я Меня тоже. медленно поворачиваю голову к окну. Мое сердце останавливается, и я слишком напуган, чтобы кричать или пошевелиться. Я повернулся к окну и увидел О, бледное Господи фигуру. Иисусе! Это тварь, блин, какая-то. Я бы промолчила, блин. Это что? Если вот же беспокоит меня, да, что я его... Ай-яй-яй сделал ему. Ай-яй-яй, такой вы меня поняли. Ладно, извините, но что-то блин смешно. Ладно, продолжаем. Хоть дым не так не страшно, как казалось. Со светящимися глазами, смотрящими сквозь меня, прямо мне в душу. Ужасная ухмылка расползается по его лицу. Все это время оно стояло внутри, стуча в мое окно. Они... Ну, не снаружи, ребят. Как мы поняли, особо не снаружи. Да уж. И думаю, парню придется спасаться жизнью, тем более. Ладно, ребят, а теперь бонус. Кстати, спасибо всем, что посмотрели. Пока. Итак, приятного всем бонуса. Сегодня я изменялась из марта 2025 года на апрель 2020. Ой, сейчас уже скоро, завтра уже месяц май. Значит, я должна его поменять. Я нажимаю. Я выбрал. У Вероники был такой. И делал вот такую. Так, должна быть один волосы. Должно быть такие. Глаза должно быть зеленые. А пусть будет карие. Брови пусть будут сильнее. Пусть будет вот такие волосы. Так. Одежду надо. Что-то такие. Штаны пусть будут такие. Изменяю вот это на... Так,
должно быть. А это должно быть вот таким. Пусть волосы тут вот такие блондин. Пусть будет вот такие. Должно быть. А ушки должны быть вот такие. Нет, ушки не должно быть. Так. Изменяю аватарку на вот это. И вот готово. Оценка какая? Оценка какая из 10? Пора пожаловать в мою команду. И, конечно же, болезнь и кое-что еще. Теперь у меня новый облик, а свой ос поменяю летом. Я что, настолько красива? Даже очень.